грязный криминал. Чтобы флекс так достойно, я сперва себя поднял. Залетел на битах в реки, подпишись на инстаграм. Для собак своя кормежка, для меня топ-арсенал. Кожурой банана тоже можно чистить автомат. Три два раз, тут пошел пердящий бас. Разрываю бит на части, я разрушил биту ас. Я банановый милкшейк на 3 части разолью. Сколько флекс ты упустишь, не снимая кожуру. Этот вид загадка бога, но тебе я расскажу. Да я флекс как банан, ты унижен был по полной, это грязный криминал. Чтобы флекс так достойно, я сперва себя поднял. Залетел на битах в реки, подпишись на инстаграм. Для собак своя кормежка, для меня топ-арсенал. Кожурой банана тоже можно чистить автомат. Три два раз, тут пошел пердящий бас. Разрываю бит на части, я разрушил биту ас. Я майнкрафтер, посмотри, 2 алмазика, часы. Кадиллак, машина мечты, но я бы Феррари все же купил. Все условия твои, 1-2 дня или 3. Помоги сделать вид мечты. Да я флекс как банан, ты унижен был по полной, это грязный криминал. Чтобы флекс так достойно, я сперва себя поднял. Залетел на битах в реки, подпишись на инстаграм. Для собак своя кормежка, для меня топ-арсенал. Кожурой банана тоже можно чистить автомат. Три два раз, тут пошел пердящий бас. Разрываю бит на части, я разрушил биту ас. Я банановый милкшейк на 3 части разолью. Сколько флекс ты упустишь, не снимая кожуру. Этот вид загадка бога, но тебе я расскажу. Да я флекс как банан, ты унижен был по полной, это грязный криминал. Чтобы флекс так достойно, я сперва себя поднял. Залетел на битах в реки, подпишись.